Привет всем. Ну, хочу вас познакомить с каминщиком, с человеком, который кладет мне камин. Зовут его Виктор. Ну вот я хочу пообщаться с ним для вас по поводу каминов, чтобы вы были в курсе. Давайте начнем. Знаете, что мне интересно? Вот, допустим, вот у меня вот такая поленница. Вот она большая, она у меня вот сколько, 40 с чем-то, да, получается, от пола. Вообще вот этот размер поленницы, подъем, вот это зависит для задува, для поддува камина? Для поддува абсолютно не зависит ничего, только желание клиента какое-то. В общем, высота у нас Да. без разницы. Тут можно на полу 10-15 сантиметров от пола, без поленницы, без всякой и без делать. Поэтому это поддув зависит только от размера трубы, от сечения, от размера трубы и топки. А вот, допустим, вот размер топки. Вот у меня помещение, вот здесь вот, мы считали, сколько считаете, если считать еще верхний этаж лестничной маржи, 38, 40 с чем-то получается, да? Вот гостиная и второй этаж. Ну, в общем, там 48 квадратов, в общем, где-то. Да, получилось? Вот размер топки у нас получается 80 сантиметров. Ширина, правильно? А глубина? Ну, глубина, опять же, это опять не только для шашлыков, как бы глубина нужна. Для камина нужна 40 сантиметров топка, глубина топки. Ага. Для шашлыков можно Да, сделать хватает. Для глубже. камина целевой там растопите дрова и на огонь посмотрите. Ну, в общем, я здесь буду жарить шашлыки. Для шашлыков, чтобы шапурала у нас залазили. Шампура у меня точно тут залезет. Ну вот, в общем, получается, у нас чем больше помещение, тем, получается, мы можем сделать больше топку. Правильно я понимаю? Чем меньше помещение, тем топка должна быть меньше. Ну да. Топка и помещение где-то примерно 1 к 50 должна находиться. 1 к 50. Да. Ясно. Так, а вот еще такой вот интересный вопрос. Вот этот зуб, он для чего вот именно делается? Зуб нужен только для теплоотдачи, повышения теплоотдачи. Для камина. В общем, чтобы дым уходил у нас вверх, а тепло выходило в дом сюда. Чтобы нет, да, тепло, чтобы сюда больше уходило, задерживалось тепло. Это для этого идет у нас зуб. Ну, да, вот, А вот сама тяга, она от чего зависит? От трубы? от или- трубы, да, от размера трубы, от сечения трубы и от Ну, вот я так понимаю, что она должна быть не меньше, не больше. Какой-то, допустим, вот у нас 80 камин ширина. Вот сама труба, она с какого, как ее высчитывают, вот, допустим? Просто для такой трубы, для такой топки, ну, 20 длина трубы имеет значение и сечение трубы. Вот до 5 метров нужна труба 25 на 25. Да. Даже 25 на 30. Ну, вот у нас здесь получается метров, наверное, до крыши получается, если труба, откуда считается труба? От пола или же от верха камина? Нет, от верха уже. Да. От верха, ну, здесь, допустим, 1,5, 2,5, 3,5. Вот до крыши получается где-то 4 метра. Еще выше крыши, на сколько мне надо вывести? Еще, наверное, метра на 2, да? Нет, ну тут сколько значит? Ну, где-то 4 метра до крыши, до железа. Ну, Еще еще, выше ну, крыши. ну, метр там поднимется и все. Ну, в общем, 5 метров достаточно будет, да? Это уже будет выше крыши. Это уже будет выше крыши, да? Это точно. Вот. А свыше 5 метров уже, в принципе, ее можно и 20 на 20 сделать. Вот расскажите вот о принципе зуба. Вот мне вот очень интересно. Владик, ну поднеси поближе, пожалуйста, покажи вот здесь момент. Ты, блин, так сидел Да, хорошо. сидел хорошо, да, давай, вставай. Вот смотри, да, вот это вы начинаете уже зуб делать, правильно? Ну да, я понимаю? ну вот сейчас он вот так вот это пойдет. Вот так вот он пойдет. Да. Ага. Ясно. А вот, допустим, вот этот подъем, вот этот до зуба подъем, он играет роль какую-то? Ну он здесь, он где-то в пределах 30 сантиметров начинается. Начинается зуб. От самой топки. На топке, да. Мгм. 30 сантиметров начинается зуб, и уже здесь, вот здесь будет, вот в этом месте, вот труба вот тут начинается, да? Мгм. Как бы, и
выше перекрытия трубы, он где-то 130 сантиметров, 130 это миллиметров, наверное, да? Ну, 130 наверное, сантиметров это, да. Я почему-то в сантиметрах все время. я тоже. И это самое. Вот зуб, ну, вот это вот я вижу, здесь, это я так для себя здесь посвятил ее, чтобы он потом вот, приставил, вот этот, обрезать ее. А, это вот так вот он пойдет. Вот. Да. Вот. Так. Вот оно что. Это. Нет, подожди, вот это. Ну, в общем, смысл понятен. Потом он начинает возвращаться, насколько я понимаю, сюда, правильно? Ну да, потом поднимется и Там должна быть какая-то ровная такая... тут как бы дымосборник такой, Да. тоже это расширение такое для дым, чтобы такой собирался дым и потом ходил в трубу втянул. Понятненько. А вот, допустим, вот про вот этот вот зазор воздушный, он для чего делается? Ну, воздушный зазор, он, я практически, ну как, вот, Ну, покажи это, здесь вот этот воздушный зазор. это технологический, Технологический зазор. вот как на кастрюле Вот это. есть 4 дырочки на эмалированной кастрюле, если знаешь, не знаешь, он стоит на железках, да, там примерно, я так думаю. Поэтому это тоже здесь вот пол кирпича не залезет, чтобы его подвинуть сюда больше, например, сделать, или это сюда, например, да. Это же вот Я понял. Ну, в общем, как бы весь его... вид вот этот получается, чтобы здесь сделать 8 сантиметров, в этот кирпич надо Я поставить понял. сюда. Короче, его даже можно просто засыпать. Его этот, можно засыпать, да, и чем угодно, правильно? я засыпать понимаю, там, или- севом, там, песком. Бензинчиком полить. Так. Ну, финал камина я сниму позже. Я думаю, что нюансы у нас были понятны. Допустим, я лично все понял, что мне рассказали. Все нюансы, дефекты, для чего нужен зуб, какая должна быть топка, какая должна быть поленница, где ее можно делать, где ее нельзя делать. В общем, ну, в принципе, я понял все. Ну, если что-то вам непонятно, пишите в комментариях, я вам отвечу. Ну, финал камина я уже засниму позже, когда мы его зажгем. Ну, я так думаю, может даже и шашлычки пожарим. Ну, в общем, кому видео нравится, Ты всем так пока. думаешь. Конечно, пожарим. Всем пока-пока.